Компания Aston в очередной раз меня порадовала. Хочу предоставить вашему вниманию модель Aston пятистенно-угловая 11 киловатт. В облицовке, если так можно сказать, из обычной керамической плитки. У них просто еще и применяются различные сорта природного натурального камня. Давайте коротенько, как я обычно это делаю, в течение 2 минут расскажу о ее преимуществах. Итак, начнем сверху вниз. Выход дымохода диаметром 150 предусмотрен как верхний, так и задний. Соответственно, пятистенно-угловая подразумевает, что ее можно ставить куда угодно. Панорамное, практически призматическое такое стекло очень удачно впишется даже в центр обогреваемого помещения. 180 кубов. Вот ее пиковая мощность. Смотрим. Подача воздуха. Есть верхняя, есть нижняя. Там также мы видим, что присутствует еще вот один такой рычажочек. Это подача вторичного воздуха для дожига. Я немножко тут его поразбирал, посмотрел. Очень хорошо все сделано. Внутри печи, там за облицовкой, которую мы сейчас увидим, есть специальный воздуховод из легированной стали, подающий этот нагретый воздух вот в этот ряд отверстий. Здесь производится дожиг. То, что вы видите, вот эта вот футировка, это не шамот, это вермикулит, гораздо более легкий. И, соответственно, меньший по толщине, что экономит площадь, точнее объем помещения камеры сгорания. Сюда может влазить поэтому больше дров, чем могло бы влезть, если бы здесь был бы этот самый шамот. Вот, видим, что термически нагруженные элементы защищены легированной сталью. Я не знаю точно, но уверен, что это АИС-430, потому что Aston это всегда либо 430, либо, если это черный металл, это 09 G2S. Соответственно, отсекатель сделан достаточно хорошо. Зольный ящик ничем особо не поразит. Ниша под дрова, проклеенность шнуром двери гарантирует газоплотность. Соответственно, наш ответ, точнее ответ Астона на печь Сибирь-12 и, соответственно, печь Везувий, которую сняли с производства, тоже призматическую. Весьма неплохая. Ну, а если вы вдруг видите это видео на YouTube-канале, советую подписаться на нашу группу ВКонтакте, ссылочка на которую под этим видео. И всего вам доброго!